Всем привет! Сегодня у нас Нива Chevrolet. Приехал клиент, попросил сделать так, чтобы его колодки не гремели передние. Тема как бы избитая. Все владельцы таких автомобилей страдают вот этим шумом, грохотом. Много средств я перепробовал. И резинки подкладывал, и пружинки усиливал. Что только не делал, но как бы эффект был минимальный. Сейчас немножко поразмыслил, посидел, покумекал, и мне пришла новая идея. Супер-пупер, легкая. Это может сделать любой, чтобы его колодки больше не брякали. Для этого нам нужно 4 пружины. Одну я уже поставил, сейчас покажу. 4 пружины. Эти пружины от семейства переднеприводных, то есть от восьмерки, девятки, десятки задних тормозов. Вот 4 пружины, они стоят 40 рублей. Покупайте, снимайте, естественно, колесо, меняйте колодки новые. И здесь еще нужно сделать вот здесь дырочку и вот здесь дырочку. То есть вот у нас получается вот такая система. Здесь мы зацепляем за скобу, натягиваем и фиксируем за суппорт. То есть и здесь такая же у нас будет схема вверху. Тоже цепляем за скобу вот так вот и зацепляем за суппорт. То есть здесь у нас получается пружина вот эта будет давить вот сюда, прижимать суппорт с той и с другой стороны будет. И одновременно пружины будут тянуть, растягивать, то есть убирать люфт на самом суппорте. Вот я уже одну пружину поставил, уже все плотно, ничего не качается, не болтается. Вот если еще вторую поставлю пружину, вообще будет очень все четко. Вот так вот. Пользуйтесь. Всем спасибо, всем пока.